В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания. Где она? Дэймон, Где она? подожди. Это опухоль 4-й степени. Ей дали успокоительное. Она какое-то время поспит. Что? Все твои обещания пустота. Елена! В камине в 6 утра фотография Она умирает! твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания. Что случилось? Чувствую что-то. Твой маяк подарил боль. Устал я жить, все обиды тая. Уходи за собой. Что случилось? При последней томографии была обнаружена опухоль головного мозга. Такие новости тяжело принять. И я хочу тебя видеть. Мне нужно кое-что тебе рассказать. Заходи. Я приготовлю ужин, обсудим остальные дни. Опухоль головного мозга. Я не могу. Жизнь коротка. Я не хочу тратить ни минуты. В 6 утра фотография твоя. Она не говорила. Она пожертвовала собой. Я заканчиваю в 6. Заедь за мной. Ладно. Ладно? Круто. Круто. Хорошо. Пока. Пока. Разбитая душа, и все твои Я не могу тебя потерять. пустота. Они ошибаются. Они просто не знают ее. Не знают, насколько она сильная. Она справится. Правда? Прости. Дэймон, Я скажу тебе спасибо за то, что ты дал мне все, что я желала. всепоглощающая любовь. Страсть, Приключения. все, чего бы мне хотелось, чтобы это длилось вечно, но этому не быть. Мы прощаемся, Дэймон. Ты должен жить своей жизнью. Наслаждаться ей. Я хочу, чтобы ты был счастлив. Я люблю тебя. Дэймон Сальваторе. И я тебя люблю.